Это наш мир. Теплое, уютное, знакомое место. Но отойдите от огня и посмотрите наверх. Наши мысли быстро покидают дом. Неужели мы всего лишь незначительные частицы? Принимает ли нас Вселенная радушно или враждебно? Размышляя об этом, мы могли бы стоять здесь вечно. Но могли бы и развернуться на этом пляже и покинуть дом. Чтобы увидеть Вселенную отсюда до самого края. Чтобы открыть ее чудеса. Столкнуться с ее ужасами. Красивые новые миры. Злые темные силы. Начало времен. Конец света. Хватит ли нам смелости, чтобы увидеть все до конца, или мы убежим домой? Есть только один путь выяснить это. Путешествие на край Вселенной. Край космического пространства. Всего 100 километров наверх. 1 час на машине от дома. Там внизу продолжается жизнь. Идет движение, не умолкают торги на бирже. По-прежнему показывают сериал «Звездный путь». Но мы должны оставить все это позади. Окунуться в этот просторный океан над нами. Пока еще на мелководье. Не очень далеко от дома. Отправиться на Луну. До нас многие астронавты уже проделывали этот путь. 12 из них гуляли по поверхности Луны. Немногим более 400 тысяч километров от дома. 3 дня пути на космическом корабле. Так близко, как будто мы едва покинули дом. Знакомо, безопасно, в пределах видимости с Земли. Напоминает опустевшее поле боя. После бомбардировки миллионами метеоритов и астероидов. Но теперь стало тихо. Очевидно, что здесь не было крупных столкновений уже миллионы лет. Это воскрешает воспоминания. Лунный модуль Аполлона-11. Первые следы Нила Армстронга. Кажется, что они были сделаны вчера. Здесь нет воздуха, чтобы изменить их. Они должны остаться на миллионы лет, возможно, дольше, чем мы. Наше время ограничено. Нам нужно совершить свой огромный скачок. Дальше, чем когда-либо путешествовал человек. Из тьмы возникает дружелюбное лицо. Богиня любви Венера. Утренняя звезда, вечерняя звезда. Иногда она приветствует новый день на востоке,
Другим она желает спокойной ночи на западе. Эффектные желтые облака планеты отражают солнечный свет. Поэтому Венера является самой яркой планетой Солнечной системы. Венера – сестра планеты Земли, они похожи размерами и силой тяжести. Мы должны быть здесь в безопасности. Но космический аппарат Венера-Экспресс сообщает нам, что эти ослепительные облака сделаны из смертоносной серной кислоты, а атмосфера планеты заполнена углекислым газом. Планета излучает тревогу. Венера – злая богиня. Атмосфера отравлена, давление невыносимо. Жарко, приблизительно 500 градусов по Цельсию. Останься мы здесь надолго, наше тело бы разъела кислота, мы бы задохнулись, были бы раздавлены и изжарены. Ничто не может здесь выжить. Как этот аппарат? Это советский роботизированный зонд Венера. Его прочная обшивка была испорчена особой атмосферой планеты. Такая привлекательность Земли, вблизи эта богиня страшна. Это сестра из преисподней, отмеченная тысячами оспин вулканов. Углекислый газ в атмосфере задерживает солнечное тепло. Здесь буйствует глобальное потепление. До того, как оно овладело планетой, возможно, Венера была спокойной, более похожей на свою сестру планету Землю. Если это правда, тогда настоящая Венера может стать будущим нашей планеты. Мы начинаем думать, что нам не стоит здесь находиться и лучше вернуться. Но в Солнце есть что-то гипнотическое, как в Медузе Горгоне. Она слишком страшна, чтобы смотреть на нее, но слишком могущественна, чтобы устоять перед ней. Нас тянет все дальше, как мотылька на свет. Уменьшенная, опаленная Солнцем планета – это Меркурий. Вот что происходит, когда попадаешь слишком близко к Солнцу. Здесь стремительно меняется температура. Ночью она падает до минус 170 градусов. В полдень поднимается до плюс 400. Обожженная, замороженная. Посмотрите на эти шрамы. Знак того, что у Меркурия было жестокое прошлое. Межпланетная станция «Мессенджер». Она сообщает нам что-то странное. Для своего размера эта планета имеет мощную силу притяжения. Она должна быть тяжелее, чем кажется. Планета напоминает огромный шарик из железа, покрытый тонким каменным слоем. Ядро того, что когда-то являлось гораздо большей планетой. Возможно, какая-нибудь блуждающая планета врезалась в Меркурий и в азарте смертельного космического пинбола разрушила его верхние слои. Целые планеты, свободно летающие, способны разрушить что угодно на своем пути, даже другие планеты. И мы в центре событий. Уязвимые, беззащитные, маленькие. Все говорит нам, что надо повернуть назад. Но кто может пройти мимо Солнца? В его зачаровывающем великолепии. Наш свет, наша жизнь. Все, что мы делаем, контролируется Солнцем, зависит от него. И даже более того, это греческий бог Гелиос, который правит свою колесницу по небу. Это египетский бог Ра, который каждый день рождается заново. Это солнце, поднимающееся в Стоунхендже в день солнечного солнцестояния. На протяжении миллионов лет это было равносильно тому, чтобы посмотреть в лицо Бога. 150 миллионов километров от дома.
20 лет на самолете. Отключите Солнце. Оно находится так далеко, что мы не будем знать об этом событии целые 8 минут. Солнце такое огромное, что внутри уместится миллион планет Земля. Такое тяжелое, что его сила тяжести контролирует целую Солнечную систему. Но если кому-то нужны цифры, у нас есть кое-что убедительное. Каждый день мы видим в небе это знакомое лицо. Вблизи оно неузнаваемо. Бушующее море горячего газа. Термометр показывает более 5000 градусов. В центре температура, возможно, достигает десятков миллионов градусов. Достаточно горячо, чтобы вызвать ядерную реакцию, каждую секунду превращая миллионы тонн вещества в энергию. В энергию, которая превосходит все, что когда-либо вырабатывало человечество. Дома мы видим эту энергию как свет и ощущаем ее как тепло. Но вблизи в Солнце нет ничего уютного. Оно обладает такой сильной электрической и магнитной активностью, что выделяет их в виде огромных петель горячего газа, которые называют протуберанцами. Каждый из которых выпускает больше энергии, чем 10 миллионов вулканов. Вы можете пропустить Землю через одну из таких петель, но у вас все равно останутся десятки тысяч километров свободного места. И там, где они прорываются, это затрагивает более холодные слои ниже и создает солнечные пятна. Пятна немного холоднее, чем то, что их окружает, поэтому точки выглядят черными, но они по-прежнему горячее, чем что-либо на Земле. Солнечные пятна очень большие. Некоторые из них достигают 50 тысяч километров в ширину. Солнечные вспышки. Перегретый поток наэлектризованного газа, который выбрасывает в космос смертоносную радиацию. Но однажды все это остановится. Топливо Солнца будет израсходовано. Смерть Солнца повлечет и гибель Земли. Этот Бог создает жизнь и разрушает ее. Он требует, чтобы мы соблюдали дистанцию. Эта комета подошла слишком близко. Ее сжигает солнечное тепло, и она оставляет хвост, который растягивается на миллионы километров. Она замерзает здесь. Но нет сомнений в том, откуда пришла эта комета. Она представляет собой ледяные отходы открытого космоса. Но посмотрите на весь этот пар и гейзеры. И пыль. Это снова Солнце, которое плавит замерзшее сердце кометы. Нечто похожее на огромный снежок, вымазанный дегтем. Крошечные зернышки того, что напоминает органический материал, сохранившийся на льду неизвестно с каких времен. Возможно, с начала существования Солнечной системы. Скажем, такая планета врезалась в юную Землю миллиарды лет назад. Возможно, она принесла с собой органический материал и воду, сырье для возникновения жизни. Может быть, она посеяла семена жизни на Земле, которые в конце концов превратились в нас. Но представим, что она врезалась в Землю сейчас. Подумайте о динозаврах, которые вымерли из-за удара кометы или астероида.
Это лишь вопрос времени. В конечном счете, если мы не найдем путь, как защитить себя, однажды мы последуем за динозаврами. Земля в безопасности. Сейчас. Но если бы жизнь на Земле была уничтожена, мы были бы вынуждены оказаться здесь, бездомные, растерянные во враждебной Вселенной. Нам бы пришлось искать другой дом. Среди миллионов, миллиардов планет должна быть одна, которая окажется не слишком горячей, не слишком холодной, на которой будут воздух, солнечный свет, вода, где мы смогли бы жить мирно, как в сказке. Красная планета – это, несомненно, Марс. Веками мы искали себе на Марсе компанию, следы жизни. Где-то там может быть внеземная цивилизация. Но готовы ли мы обнаружить ее? Готовы ли мы переписать исторические книги, разорвать научные труды и перевернуть наш мир с ног на голову? То, что произойдет далее, сможет изменить все. Марс занимает наше воображение больше, чем остальные планеты. Что объединяет все эти научно-фантастические фильмы, комиксы? Марсиане. Это всего лишь вымысел, правда? Но что, если здесь действительно что-то есть? Если это и существует, оно живет на мертвой планете. Процессы, которые сделали Землю обитаемой, прошли здесь сотни миллионов лет назад. Красная и мертвая планета Марс – это гигантское ископаемое. Здесь есть что-то живое. Песчаная буря огромная, больше, чем самые крупные торнадо на Земле. Здесь дует ветер, а там, где дует ветер, есть воздух. Воздух, который может поддерживать внеземную жизнь. Но воздух слишком разреженный, чтобы дышать, он полон углекислого газа. Здесь нет ничего, чтобы защитило Марс от ультрафиолетовых лучей. Здесь холодно, минус 80 градусов. Вода присутствует на Земле на полюсах, даже в атмосфере в виде снега. Трудно поверить, что здесь может быть что-то живое. Но на Земле обитают существа, которые выживают в чрезвычайном холоде, жаре и даже в океанских впадинах. Как будто жизнь – это вирус, который приспосабливается и распространяется. Возможно, сейчас мы проносим вирус жизни через Вселенную. Даже в самых экстремальных условиях жизнь обычно находит себе путь. Но на мертвой планете, на которой нет геологической активности, чтобы восполнить минералы и питательные вещества в почве, нет тепла, чтобы растопить замерзшие воды, и сквозь эту пыль сложно разглядеть, куда мы идем. Но мы не можем этого упустить. Гора Олимп. Огромный древний вулкан. В 3 раза выше, чем Эверест. Такой широкий, что он занял бы почти всю территорию Испании. С момента, когда он был обнаружен в 70-х годах прошлого века, он был объявлен потухшим. Кажется, что что-то происходит на его склонах. Как будто по ним текла лава. Но потоки лавы определенно давно уже застыли и сгладились метеоритными дождями. Если, конечно, после всего этот монстр все-таки не выжил. Если под верхним застывшим слоем сейчас не обнаружится жидкая магма. Это все меняет. Вулканическая активность может растопить замерзшие в почве воды,
восстановить минералы и питательные вещества, тем самым создав условия для жизни. На фоне этого Большой каньон не более чем трещина в асфальте. Этот каньон все продолжается. Он растянулся на расстояние, сходное по размерам со всей Северной Америкой. Посмотрите, здесь заметны знаки активности, эрозия и то, что напоминает русло высохшей реки на дне каньона. Возможно, вулканическая активность когда-то растопила льды в почве и пустила воду через огромный каньон. Как мы теперь знаем, она может по-прежнему плавить лед, создавая воду. А там, где есть вода, могла бы появиться жизнь. Если мы сможем найти текущую воду, у нас есть шанс обнаружить и живые существа. Через этот пустынный пейзаж передвигается марсоход НАСА Opportunity. Он находит следы того, что эти пустые равнины когда-то были древними озерами и океанами, в которых, возможно, была жизнь. Посмотрите на эти овраги. Когда зонды на орбите Марса проходят над этими расщелинами, они продолжают замечать все новые овраги. Многое доказывает, что Марс жив и продолжает меняться. Что, возможно, под его поверхностью течет вода, создавая эти овраги. Вода, которая могла бы питать жизнь марсиан. Теперь все, что нам остается, это найти эту жизнь. Если мы, конечно, уже не нашли ее. Не на Марсе, а на Земле. Существует теория, по которой жизнь зародилась здесь, а потом переместилась на Землю. Идея заключается в том, что столкновение астероидов откололо фрагменты Марса вместе с крошечными микробами и забросило их в космос и на молодую планету Земля, на которой и посеяла семена жизни. Неудивительно, что Марс нас волнует. Возможно, это дом наших предков. И если это правда, значит, мы все марсиане. Марса, который, как мы думали, мы знаем, больше нет. Его сменила эта новая, активная, меняющаяся планета. А если мы не знаем Марс, возможно, самую изученную планету Солнечной системы, что еще мы не знаем? Должны быть и другие секреты, которые нам предстоит раскрыть. Это становится пугающим. Как будто мы находимся внутри огромной компьютерной игры. Но все это слишком реально. Астероиды, некоторые шириной в сотни километров. Вот этот примерно 30 километров в длину. И посмотрите, на нем космическая исследовательская ракета. Не просто припарковаться на астероиде, летящем со скоростью 80 тысяч километров в час. Нужно приложить немалые усилия, чтобы обнаружить нужный выступ. Выступ, который постоянно с чем-то сталкивается, отламывается и падает на Землю в виде метеорита. Волшебные знаки, сверхъестественные знамения. И более того, выходит, что именно такие выступы, сталкиваясь, создавали планеты, в том числе и нашу. То есть, выяснив возраст метеоритов, которые мы находим на Земле, мы узнали, что планеты были созданы 4,5 миллиарда лет назад. Это свидетельство о рождении нашей Солнечной системы, нашей планеты. Но по какой-то причине эти камни не стали планетой.
Должно быть, что-то остановило их. Что-то очень сильное. Юпитер. Настоящий монстр. По крайней мере, в 1000 раз крупнее Земли. Планета настолько огромная, что может вместить все остальные планеты. Нечто настолько большое должно существенно влиять на соседей. Сила тяжести Юпитера препятствует превращению астероидов в планеты. Только посмотрите на это. Юпитер великолепен. Но там наверху все, возможно, не такое, каким кажется. Эта огромная планета практически полностью состоит из газа. Стоит приземлиться, как мы начнем тонуть в ее слоях, и, возможно, так и не достигнем твердой поверхности. И то, что Юпитер так хорошо выглядит, является продуктом необыкновенно жестоких процессов. Планета вращается с огромной скоростью, поднимая ветра, которые несутся со скоростью до сотен километров в час, скручивая облака в полоски, воронки и вихри. А еще легендарное большое красное пятно. Самый сильный и жестокий шторм в Солнечной системе, по крайней мере в 3 раза больше размеров Земли. Он бушует более 300 лет. Все эти вспененные облака устраивают электрический шторм. Всего одна молния здесь в 10 000 раз сильнее, чем любая молния дома. Кажется, что безопаснее и лучше всего наблюдать за Юпитером на расстоянии. Это просто красиво. Как он танцует вокруг полюсов, как полярное сияние у нас дома. Но счетчик Гейгера сходит с ума. Кажется, что даже приборам грозит опасность, которую несет радиация, притянутая из космоса мощным магнитным полем Юпитера. Мы начинаем понимать, здесь ничто не является тем, чем кажется. Вселенная полна противоречий, обмана, ловушек. Сейчас нам нужна тихая гавань, где мы могли бы ступить на землю, свободно дышать. Может, нам подойдет этот разноцветный спутник Ио? Эти приятные цвета на самом деле расплавленные камни, сера, вулканы, изрыгающие в воздух горячий пепел и серу на сотни километров. Нет, это не тихая гавань, это самое изменчивое место, которое нам встретилось после Солнца. Наше волшебное путешествие на край Вселенной превращается в отчаянный полет. Нам нужно продолжать верить и надеяться, что среди опасностей нам предстоит открыть и чудеса. 650 миллионов километров от дома. Как странно выглядит это место. И в то же время подозрительно знакомо. Немного похоже на Арктику с ее льдами, подводными скалами и трещинами. Это Европа. И, возможно, как в Арктике, этот лед дрейфует по воде, жидкой воде. Это интригующая мысль. Но мы находимся в 800 миллионах километров от Солнца. Конечно, Европа — это замерзшее твердое тело. Если только сила тяжести Юпитера не создает где-нибудь глубоко трение, которое препятствует полному замерзанию Европы, позволяя где-то в воде под коркой льда развиться жизни. Возможно, всего лишь метр отделяет нас от инопланетян.
А целая экосистема, состоящая из микробов, ракообразных, может даже моллюсков. Между нами и возможностью существования инопланетной жизни только этот слой льда. Но до тех пор, пока мы отправим космический корабль, чтобы пробурить лед, Европа останется одной из величайших загадок Солнечной системы. Эта планета завладела нашим воображением. Она часто возникает в наших мечтах. И вот она, вращается перед нашими глазами. Сатурн – драгоценный камень в короне Солнечной системы. Увидеть его значит наделить все, что мы испытали, особым смыслом. В Сатурне есть что-то волшебное. Это гигантский газовый шар. Такой легкий, что он мог бы поплыть по воде. Его впечатляющие кольца можно растянуть от Земли до Луны, но они имеют всего несколько сот метров в глубину. Это орбита Кассини. Она ловит призрачное радиоизлучение, возможно, вызванное сияниями вокруг полюсов Сатурна. Это настоящая музыка сфер. Кассини сообщает нам, что, возможно, эти кольца – все, что осталось от спутника, разрушенного гравитационным полем Сатурна. Несравненная красота, созданная посредством полного разрушения. Миллиарды льдин. Одни крошечные, как кубики льда, другие размером с лошадь. Они сталкиваются, разбиваются, снова складываются в крупные льдины. Это как моментальный снимок нашей ранней Солнечной системы, когда пыль и газ вышли на орбиту новорожденного Солнца. И сила тяжести сделала свою волшебную работу, соединив вместе кусочки, пока из таких обломков, как этот, не появился наш дом. Мы могли бы стоять здесь вечно, наблюдая за соблазнительно привлекательным Сатурном. Но мы должны оторваться от этого зрелища, нам еще предстоит так много пройти и столько всего узнать, что не так уж легко, когда самым крупным объектом в поле зрения является этот спутник, плотно закутанный в облака – Титан. Кажется, что на нем существует атмосфера. Здесь есть ветер, дождь, даже времена года. И посмотрите на эти реки, озера и океаны. Из того, что мы до сих пор видели, это место больше всего напоминает Землю. Может быть, все-таки стоило расстаться с Сатурном? Только это не вода. Это жидкий природный газ. Должно быть здесь в сотни раз больше природного газа, чем у Земли запасов нефти и газа вместе взятых. Если бы мы только могли доставить его домой, он бы давал энергию нашим городам, служил бы топливом для наших машин на протяжении тысяч лет. Или однажды мы могли бы использовать его здесь, чтобы содержать поселение. Если предположить, что на Титане до сих пор нет жизни. Здесь мы видим зонд Гюйгенс, спущенный на поверхность Титана с межпланетной станции Кассини. Он сообщает нам, что почва содержит органические вещества. Но здесь очень холодно, минус 180 градусов. Нет условий для образования жизни. Если только Титан не прогреется. Предсказывают, что Солнце станет горячее. Когда это произойдет, возможно, здесь возникнет жизнь так же, как это случилось на Земле миллиарды лет назад. А по мере того, как Земля станет для нас слишком горячей, может быть, мы переместимся на Титан.
И тогда однажды мы назовем это далекое место домом. Дом. Мы находимся на расстоянии как минимум миллиарда километров от дома. Начиная отсюда, мы теряем визуальный контакт с Землей. Мы стоим на краю обрыва. Смотрим на загадочные внешние просторы Солнечной системы. Если мы хотим понять Вселенную, достичь ее края, нам предстоит совершить прыжок. Планета, невидимая с Земли, неизвестная большую часть истории. Мы находимся на краю внешней Солнечной системы. Это как нырнуть в глубины океана. Эти кольца. Похоже, что Уран назван так из-за своей оси, опрокинутой блуждающей планетой. Здесь страшно. Ты уже начинаешь чувствовать себя маленьким и одиноким. Возможно, так мы будем себя чувствовать, когда достигнем края Вселенной. Но мы едва ли покинули берег. Земля уменьшается до размера горошины. Мы преодолели меньше 2 километров. Но чтобы достичь края Солнечной системы, нам надо проделать еще 20 тысяч километров. Из глубины поднимается другое странное чудовище. Бог моря Нептун. Этот великан окутан метаном. Посмотрите, шторм размером с Землю, подгоняемый дикими ветрами, скорость которых достигает 1500 км в час. Ближе к дому ветрами управляет Солнце, Нептун слишком далеко. Что-то другое должно вызвать эти свирепые ветра. Но никто не знает, что именно. Наша Солнечная система огромна. Она предупреждает нас о том, как мало мы на самом деле о ней знаем. Погружаемся глубже. Наконец-то есть за что зацепиться. После всех газовых шаров перед нами твердый спутник. Тритон. Твердый, но неустойчивый. Только посмотрите на эти гейзеры, космические трубы, через которые выходит странная сажа. И этот спутник вращается вокруг Нептуна в противоположном вращению планеты направлении. Космическое столкновение воль, в котором этот злой спутник всегда обречен на поражение. Огромная сила тяжести на Нептуне тянет Тритон, замедляет его ход, закручивает его. Однажды Нептун раздавит свой спутник. Вот так. В Солнечной системе больше не осталось спутников и планет, которые мы могли бы посмотреть. Холодает, мы по-прежнему удаляемся от Солнца, уходим от крепкой хватки его гравитационных щупалец. Но посмотрите сюда, это не пустота. Здесь полно камней и ледяных сфер, как на Плутоне. Раньше казалось, что Плутон один, и за ним ничего нет. Мы ошибались. Обнаружены новые замерзшие миры. Это настолько свежее открытие, что ученые еще не определились с названием. Пока малые планеты называют плутидами, ледяными карликами, кьюбивана. Каким бы ни было имя, вывод не меняется. Наша Солнечная система не соответствует той аккуратной модели, согласно которой мы представляли ее раньше. Более 13 миллиардов километров от дома – самый удаленный объект, который вращается по солнечной орбите. И еще один маленький ледяной мир по имени Седна, открытый в 2003 году.
Седна совершает полный оборот за 10 тысяч лет на расстоянии 130 миллиардов километров от Солнца. Подождите. Здесь есть еще кое-что. 16 миллиардов километров от дома, межпланетная станция Voyager 1. Если бы не эта гора алюминия и антенн, у нас бы не было ни изображений гигантских планет, ни информации об их странных спутниках. Посылая сообщение домой, она летит в 20 раз быстрее пули. И посмотрите на нее сбоку. Это золотая панель, что-то вроде межгалактической записки в бутылке. Здесь содержится приветствие на разных языках. И карта, которая показывает, как найти нашу Солнечную систему. Но когда вы находитесь в джунглях, разумно ли кричать? Кто или что угодно могут услышать наш крик, обнаружить, где мы живем, и постучаться к нам с дружескими намерениями или с враждебными. Облако космических айсбергов, которое тянется, как кажется, до бесконечности. Они похожи на комету, которую мы видели ранее. Возможно, она стала основателем жизни здесь. Осколок рождения Солнечной системы. Пока что-то не вытеснило ее, проходящая мимо звезда или сила тяжести Нептуна, послав ее к Солнцу. Точно так же, как, возможно, это произошло с кометами, зародившими жизнь на Земле миллиарды лет назад. И посмотрев на весь этот лед, понимаешь, что, может быть, благодаря ему на Земле появилась вода. Эта удивительная мысль, вода в океанах, в вашем кофе, даже в вашем теле, поступила из этого удаленного небесного генератора льда. Мы находимся на расстоянии 8 миллионов миллионов, то есть 8 триллионов километров от дома. Но в реальности это всего лишь шаг ребенка. Впереди триллионы километров, миллиарды звезд. Вот так. Хватит смотреть внутрь. Пришло время заглянуть вовне, шагнуть в огромный широкий мир Вселенной, в межзвездное пространство. Межзвездное пространство. Далеко за пределами нашей Солнечной системы. Какой вид? Миллиарды звезд, похожих на наше Солнце, многие с планетами, многие планеты имеют спутники. Сложно выбрать путь. В каждом направлении бесконечные возможности. По какому бы пути мы ни отправились, нам понадобится хорошее ускорение. Триллионов километров от дома. 150 тысяч лет полета на космическом корабле. И мы только достигли первой звездной системы за пределами нашей Солнечной. Альфа Центавра. Вместо одной 3 звезды. Они вращаются друг вокруг друга, замкнутые в небесном противостоянии. Сила тяжести каждой звезды притягивает остальные, а их сумасшедшая орбитальная скорость сохраняет между ними дистанцию. Окажись мы между ними, нас бы отбросило к одной из звезд. В триллионах километрах от дома, так далеко, что километры уже теряют значение, мы будем измерять расстояние в световых годах. Луч света проделывает путь длиной в 10 триллионов километров за год. То есть 40 триллионов километров – это 4 световых года от дома. Безумие.
Расстояние настолько огромное, что выходит за рамки нашего понимания. Захватывающе. Кто знает, какие странные миры скрываются впереди. Что нам предстоит открыть, когда мы достигнем края Вселенной, если достигнем его? На расстоянии 10 световых лет от Земли находится звезда Эпсилон Эридана. Какие эффектные кольца из пыли и льда. А где-то внутри – планеты, которые рождаются из осколков на наших глазах. Повсюду астероиды и кометы. Возможно, так выглядела наша Солнечная система миллиарды лет назад. С кометами, которые переносят на эти молодые планеты органические молекулы в воду, от удара которых зарождается новая жизнь, как это возможно и произошло на Земле. А в центре событий звезда, которая по размеру меньше, чем наше Солнце. Она находится еще на ранней стадии развития. И в лучшем случае любое проявление жизни в этой Солнечной системе будут примитивными. Где-то здесь должны быть более зрелые и развитые Солнечные системы, но обнаружить их так же трудно, как найти иголку в космическом стоге сена. «20 световых лет от Земли. Звезда Глиза 581. Она почти ровесник нашего Солнца. И на ее орбите эта планета. Она находится на правильном расстоянии от своего Солнца. Немного ближе испарится вода, дальше вода замерзнет. Здесь идеальные условия для зарождения жизни. И если с ней столкнулись кометы, которые доставляют воду и органические вещества, тогда уже сейчас там могли бы появиться жизнь, сложные, как мы, существа и даже цивилизации, подобные нашей. И если жизнь существует даже на таком расстоянии, местные жители могли бы принимать телевизионные сигналы с Земли и смотреть телешоу 20-летней давности. Но пока будущие поколения смогут найти способ общения на таком огромном расстоянии, все, что нам остается, это размышлять. Мы и они, живущие параллельно, не зная о существовании друг друга. Если только дело не обстоит так, что жизнь там была и исчезла. Такова проблема комет. Они создатели и разрушители. 65 миллионов лет назад тяжелая доля выпала динозаврам. А вот и наша иголка в космическом стоге сена. Мы достигли ближайшей системы, которая может оказаться пригодной для жизни, подобно нашей. Но это случайная встреча. Где-то здесь могут скрываться сотни, миллионы систем, подобных этой, а может и не одной. Какие масштабы? Посмотрите, это планета Белерафон. Так близко к своему Солнцу. Чудо, что она вообще была обнаружена.
Проблема заключается в том, что с Земли мы не видим планеты, которые находятся так далеко, так как их скрывает сияние соседних звезд. Но у этих планет есть сила притяжения, которая непродолжительное время действует на эти звезды. Измерьте эти крошечные движения на расстоянии триллионов километров от Земли, и можно доказать, что планета существует. Так, в 90-х годах мы обнаружили Беллерафон, что дало возможность для открытия сотен других удаленных планет. — 65 световых лет от Земли. Настройте свой телевизор на этой яркой звезде, и вы поймаете телесигналы с Берлинской Олимпиады в гитлеровской Германии. Это звезды-близнецы. Это Алголь, демоническая звезда. С древних времен ее боялись из-за зловещего поведения. С Земли кажется, что она мигает, когда одна звезда проходит перед другой. Вблизи это выглядит еще более странно. Одна звезда попадает в зону действия силы притяжения другой, и ее просто тянет к ней. Почти 100 световых лет от дома. Послушайте, одна из первых радиотрансляций всего лишь тихий шепот. И потом молчание. Отсюда кажется, что Земля никогда и не существовала. Любые инопланетяне, живущие здесь, ничего не будут знать о нашем существовании. Как будто целая жизнь прошла с тех пор, как мы стояли на том пляже и смотрели на небо, желая узнать, как все устроено. Пора оценить те чудеса, которые мы видим, не только исходя из того, что они сообщают нам о нашем мире, но и исходя из того, что они могут рассказать обо всей Вселенной, о ее прошлом и будущем. В глубине нашей галактики находится Млечный Путь, обширная небесная библиотека, где каждая звезда — книга со своей историей. Здесь есть все, и все это ждет, пока мы откроем книгу. 7 сестер, дочери древнего греческого бога Атласа, превращенные в звезды, чтобы угодить отцу, который держит небо на плечах. И этот великан — Бетельгейзе. Самая яркая и крупная звезда из тех, что мы видели. Она, по крайней мере, в 600 раз шире нашего Солнца. Но это не звезда, не планета, не что-то, что мы когда-либо видели. Фантом на расстоянии более 1300 световых лет от Земли. Туманность Ориона. Пыль и газ, такие плотные, что закрывают, изолируют нас от окружающей Вселенной. Глубоко внутри шар света, который притягивает пыль и газ. Он нагревается, погружается в шар горящего газа. Как звезда, как наше Солнце, только в миниатюре. Внутри температура достигает миллионов градусов. Здесь так горячо, что запускаются ядерные реакции, те, что поддерживают свет нашего Солнца. Создают энергию, радиацию и свет. Происходит рождение звезды. Или даже звезд.
Туманность Ориона — это огромный завод по производству звезд. Мы наблюдаем за рождением будущей Вселенной. Мы ожидали увидеть что-то ужасное, но открыли одно из величайших созидательных чудес Вселенной — рождение звезд. Возможно, мы поторопились. Потоки газа, которые взрываются со скоростью 200 тысяч километров в час. Пыль и газ разлетаются на миллионы километров. Это невероятно жестокое зрелище. Но посмотрите на результат. Это неописуемо. Туманность, огромные сверкающие облака газа, застывшие в пространстве. Здесь нет ветра. Потребуется тысячи лет, чтобы они рассеялись. Кажется, что они складываются в огромную звездную скульптуру. И это заставляет нас понять, что природа, больше чем ученый-инженер, это художник в высшем понимании слова. Мы видели странные картины, но это шедевр. Голова гигантской лошади, которая возвышается в пространстве. Звезды рождаются, вырастают, и потом, что следует далее? Умирают ли они, растворяются ли они тихо в ночи или исчезают, взрываясь? Ответ лежит где-то посередине, между нами и краем Вселенной. Почти на 4000 световых лет дальше светящиеся облака, висящие в пространстве вокруг того, что когда-то было звездой, похожей на наше Солнце. От нее остались только эти ярко окрашенные газы. Элементы, сформированные за счет слияния ядер глубоко внутри звезды и выпущенные в космос после ее смерти. Зеленый и фиолетовый, водород и гелий – сырьевые материалы Вселенной. Красный и голубой – азот и кислород, строительные блоки жизни на Земле. Чтобы мы жили, таким звездам, как эта, пришлось умереть. Кислород в наших легких, азот в нашем ДНК были произведены за счет слияния ядер в звездах, которые погибли задолго до того, как появилась Земля. Мы сделаны из звездных ядерных отходов. Наше генеалогическое древо начинается здесь. В самом центре призрак звезды. Это белый карлик. Белый, горячий. Маленький, но невероятно плотный. В момент угасания звезды ее атомы соединяются и сжимаются, делая ее настолько плотной, что всего лишь чайная ложка этого белого карлика будет весить 1 тонну. Это страшное предупреждение насчет судьбы нашего Солнца. Через 6 миллиардов лет оно станет белым карликом. Его смерть возвестит о конце жизни на Земле. Удивительно, как много существовало миров, которые ушли в небытие, нерассказанных историй и навеки потерянных небесных книг. Но нам еще предстоит рассказать о них самую главную историю.
Мы должны вернуться во времени к самой первой главе, чтобы рассказать историю о том, как зародилась Вселенная. Разбросанные останки мертвой звезды. Туманность. Крабовидная туманность. Мы находимся на расстоянии в 6000 световых лет от дома, в глубине звездного кладбища. Мы многое узнали, увидели много вещей, в существование которых никогда бы не поверили. Теперь мы спокойно воспринимаем даже запредельные чудеса, например, места, подобные этому. Мы готовы встретиться с чем бы то ни было. Мы стремимся достичь края Вселенной. Это место кажется мертвым, но, возможно, это всего лишь затишье после бури. Возникшая после мощного взрыва достаточно сильная, чтобы превратить огромную звезду в облако пыли и газа. Перед нами сверхновая звезда. Око бури. Вращающаяся, пульсирующая звезда. Пульсар. Сила тяжести, должно быть, сжала ядро огромной звезды до таких размеров. Звезда всего 20 километров в ширину, невообразимо плотная. Небольшой кусок будет весить сотни, а может быть и миллионы тонн. И пока она уменьшалась, как фигурист, который крутится на одном месте, раскинув руки, а потом подтягивает их к себе, со временем она начала вращаться быстрее. 2 луча света, энергия, радиация, 30 оборотов в секунду, образовывая огромные клубы пыли и газа. Здесь очень сильная радиация, даже сильнее, чем на Солнце. Это был самый опасный объект из тех, что мы видели. Когда-то, возможно, он вселил бы в нас ужас. Но сейчас мы понимаем, что без опасности не было бы и чудес, без кошмаров не было бы прекрасных снов. Странное ощущение. Чувство, будто здесь есть что-то нехорошее, словно присутствует нечто зловещее. Что-то, с чем бы мы не хотели встретиться. Что-то невозможно черное, заслоняющее звезды. Мы смотрим в лицо смерти. Перед нами останки гигантской звезды. Это черная дыра. Вместо того, чтобы сократиться до размера белого карлика или пульсара, она продолжала сжиматься, пока не стала совсем маленькой. Всего несколько километров в ширину. Гораздо более плотный, чем пульсар, такой, что противостояние стало невозможным. Подойдите слишком близко, и уже нет пути назад. Теперь мы знаем, почему это черная дыра. Ее сила тяжести настолько интенсивна, что даже свет не может избежать столкновения. Этот астероид – кусок твердого камня. Но, как ни странно, он растягивается, и его тащит по направлению к зияющему отверстию. Там внутри, как мы знаем, нет материи, нет времени, пространства. Все законы физики перестают работать. Астероид исчез. И никто на самом деле не знает, куда. Мы подошли к пределу человеческого понимания. Возможно, миллионы черных дыр движутся вокруг нашей галактики, их больше, чем звезд на небе. Но мы не замечали их, пока не становилось слишком поздно. Как эта звезда
которая снижалась по спирали и пропала в дыре. Кто станет утверждать, что мы не живем внутри огромной черной дыры? Что вся Вселенная не находится сейчас внутри одной из них, внутри другой Вселенной? Подумайте об этом слишком долго, и ваш разум пошатнется. Иногда кажется, что чем больше мы видим, тем меньше мы знаем. Но мы все же знаем, что наша галактика сложнее и опаснее, чем мы себе представляли. И мы до сих пор находимся в нашей галактике, Млечном Пути. А просторы Вселенной расстилаются впереди. Там содержатся чудеса, опасности, секреты. Но сначала мы должны выйти из Млечного Пути. Семь тысяч световых лет от дома, и все еще в глубине нашей галактики. Как будто мы находимся в густом лесу, каждый из деревьев которого настолько красиво и притягательно, что невозможно оторвать взгляд и рассмотреть общую картину. Мы должны найти нужный путь, достигнуть понимания на краю галактики. Только тогда мы сможем понять, где она и мы зародились. Но такие места, как это, сложно покинуть. Колоссальные сверкающие облака, увенчанные огромными башнями из пыли, столпами созидания. Как ворота в далекую галактику. Столпы усыпаны маленькими выступами, молодыми звездными системами, каждая размером с нашу солнечную. Это еще один памятник удивительным творческим способностям природы. Но нам нужно проигнорировать эту пленительную красоту, эту песню сирен, оторваться, чтобы продолжить путь на край галактики. Ослепленные красотой Млечного Пути, мы потеряли бдительность по отношению к его ужасам и налетели на космическое минное поле. Как во время взрыва, показанного в замедленном режиме, из этой звезды вырываются гигантские облака газа. Огромная звезда, которая в миллионы раз ярче, чем наше Солнце. Она близка к катастрофе. Топливо, которое поддерживает ее существование, заканчивается. Ядерные реакции, которые приводят ее в движение, сходят на нет. Мы наблюдаем за ее агонией. В итоге ядро взорвется, и появится новая черная дыра. Еще одна большая неустойчивая звезда. Но она находится на грани взрыва. И если такая огромная звезда умирает, этот процесс в 100 раз сильнее возникновения сверхновой звезды. Мы каким-то образом столкнулись с самой жестокой смертью звезды, которую только можно представить, со взрывом гиперновой звездой. Ядро расколото. Звезда становится черной дырой. Через звезду проходит взрывная волна. Ее внешние слои разлетаются по космосу. Повсюду смертельная радиация. Достаточно, чтобы вызвать катастрофические последствия на любой планете, которая по роковому стечению обстоятельств оказалась поблизости. Когда практически все виды на Земле были уничтожены 450 миллионов лет назад, возможно, вина за это лежала на чем-то подобном. Беспощадные гиперновые звезды, замерзшие планеты, опаленные планеты.
Белые карлики, красные гиганты. Земля. Крошечные капли в огромном бассейне белого света. Нашей родной галактики. Млечного Пути. Мы хотели узнать, какое из этих мест мы могли бы приспособить для жизни. И вот наш ответ. Цивилизации прошлого и настоящего. Все, кто когда-либо жили. Самый маленький жучок, самая высокая гора. Все это невидимо. Не видно даже крохотного пятнышка. Наш дом — это малая планета незначительной звезды. Если бы она исчезла прямо сейчас, кто или что заметили бы это? И все же, забравшись так далеко, мы пока не нашли другого места, где бы смогли поселиться. Где бы мы могли жить. Только сейчас, далеко от дома, мы начинаем по-настоящему ценить это. Посмотрите на все эти звезды. Сотни тысяч звезд. Безусловно, некоторые, даже не одна, способны поддержать развитие жизни. Может, какая-нибудь звезда в этом звездном рое в великом скоплении. Когда-то в 70-е годы астрономы отправили сюда послание, в котором содержалась информация о структуре нашего ДНК и о расположении нашей Солнечной системы. Но это место так далеко от дома, что это послание дойдет не раньше, чем через 25 тысяч лет. Мы не обнаружили инопланетной жизни. Пока. Но у нас по-прежнему нет и оснований считать, что ее не существует. Существует уравнение, придуманное для оценки количества других продвинутых цивилизаций. Произведите вычисления и получите шокирующий результат. Только внутри нашей галактики могли существовать миллионы цивилизаций. Все, что мы видели, находится внутри Млечного Пути. Теперь наш шанс увидеть другие галактики, охватить более широкую картину и, возможно, ответить на последний вопрос. А откуда все это? Теперь мы готовы покинуть нашу Солнечную систему, нашу галактику и вступить в межгалактическое пространство. Преодолеть Млечный Путь, пройти через широкое пространство между галактиками. Наперекор всему, мы проникли в межгалактическое пространство. Здесь в поле зрения нет горизонта. Даже самые близкие галактики находятся на расстоянии миллиона световых лет отсюда. Останки галактик, разрушенных сильным гравитационным полем Млечного Пути. Превращенные в ничто. Здесь состояние Вселенной приближается к полному вакууму. Но все равно пространство не является полностью пустым. Здесь есть тонкие облачка газа, небольшие следы пыли. И еще что-то. Темная материя. Такая загадочная, что мы не можем увидеть, попробовать ее, дотронуться или измерить.
Но ее так много, что она, возможно, составляет более 90% всего материального состава Вселенной. А если темная материя существует, это значит, что нет пустого пространства. Даже здесь мы окутаны этой материей. Мы знаем о ее существовании, так как она оказывает странное влияние на галактики, например, на эту Большое Магелланово облако. До нее более 6 миллиардов лет полета на самом современном на сегодня космическом корабле. Она находится в 160 световых годах от Млечного Пути, на границе действия его гравитационного поля. Эта галактика должна уйти в открытый космос. Но что-то держит ее здесь. Что-то невидимое, мощное, темная материя. Звезды, звездные скопления, туманности — это огромная астрономическая сокровищница. Но посмотрите на это. Напоминает нить мерцающего жемчуга. Это огненный шар, растущий из того, что должно быть было мощным взрывом. Сверхновая звезда. Такая яркая, что когда свет от взрыва достиг в 1987 году Земли, его можно было увидеть невооруженным глазом. Такая сильная, что взрыв повлек череду ядерных реакций, которые соединяли атомы, создавая новые элементы – золото, серебро, платину – и выбрасывали эти элементы в космос. Золото в кольце на вашем пальце было выковано в такой же мощной, как эта, сверхновой звезде, находящейся в триллионах километров отсюда, миллиарды лет тому назад. До того, как мы покинули дом, Вселенная оказалась чем-то отдельным, где-то далеко в небе. Мы ошибались. История Вселенной — это история каждого из нас. Отрадно вспомнить, как мы с риском шли через эту бездну. Все дальше и дальше, быстрее и быстрее. Туманность Андромеды. До нее отсюда 2,5 миллиона световых лет. Она движется через пространство со скоростью примерно 1 000 000 километров в час. Вокруг все разлетается, как шрапнель от взрыва. Мы видим эту галактику в том же состоянии, в котором она была, когда наши обезьяноподобные предки впервые перешли через африканские плоскогорья. Мы движемся дальше. 3 миллиона, 5 миллионов, 10 миллионов световых лет. И дальше назад во времени. Это выглядит нехорошо, взрывается целая галактика. Единственная вещь, которая достаточно велика, чтобы вызвать взрыв такого уровня, это другая галактика. Это напоминает конец света, но мы уже достаточно повидали и знаем, что не все так просто. Эта галактика не умрет, она переродится. Приобретет новую форму. Даже, возможно, новые звезды, пыль и газ сталкиваются, создавая трение, взрывные волны и тем самым инициируя рождение звезд. В этом хаосе существует порядок. За бесконечным разнообразием скрывается структура, бесконечный круговорот рождения и смерти, создания и разрушения. Этот узор плетется по широкой ткани космического пространства, которое связывает эти галактики. Во Вселенной существуют миллиарды галактик, в каждой миллиарды даже триллионы звезд. Возможно, звезд больше, чем крупинок песка на всех пляжах Земли. И это если учитывать только те звезды, которые существуют сейчас. А как насчет тех, которые существовали, но исчезли? Или тех, что находятся в процессе рождения, или появятся в будущем? Мы наконец-то видим общую картину.
которая оказалась грандиознее, чем мы могли себе представить. Эта галактика М101, или булавочное колесо, находится так далеко от Земли, что если мы сейчас отправим домой послание, оно достигнет адресата только через 27 миллионов лет, и кто знает, будут ли там еще существовать живые организмы и сама наша планета, чтобы получить его. Скорее всего, нет. Мы продолжаем путешествие назад во время. Минуя период вымирания динозавров и период, когда первые существа ступили на Землю. Два миллиарда световых лет от дома. Мы приближаемся к краю Вселенной, возвращаемся в начало времен. Это не галактика. Это ярче, чем сотни объединенных галактик. Ослепляющий луч энергии, который протянулся на триллионы километров. Что-то настолько большое и яркое должно быть невероятно сильным. Но опыт подсказывает нам, что сила эквивалентна опасности. Это напоминает квазар, самый смертоносный объект во Вселенной. Если это он, наше путешествие может подойти к концу. Наша гибель уже маячит в поле зрения. Самый смертоносный, самый мощный объект во Вселенной – квазар. Движущийся котел сверхгорячего газа, ярче, чем сотни галактик. Источник этой небывалой силы находится глубоко внутри, в сердце чудовища. Сердце тьмы. Огромнейшая черная дыра весом в миллиарды солнц. Она разбивает целые звезды, засасывает их газы в квазар и поглощает их до тех пор, пока от них ничего не останется. Пока они не оказываются навеки потерянными из пространства видимой Вселенной. Мы увидели худшее, что может подкинуть нам Вселенная. Самые мощные и разрушительные силы, которые она только производит. Пришло время добраться до края Вселенной. Теперь он в пределах досягаемости. Нам нужно идти дальше, идти быстрее, если мы собираемся пересечь крайние области известной нам Вселенной. Восемь миллиардов световых лет от дома. Больше галактик. Но они выглядят иначе. Неровные, маленькие, расположенные близко друг к другу. Мы вернулись так далеко во времени, что сейчас наблюдаем эти галактики в том состоянии, в котором они находились еще до появления Земли. Они молодые и продолжают расти. Мы приближаемся к тому моменту, когда и как все это началось. 12 миллиардов лет назад. Посмотрите на галактики теперь. Они больше напоминают примитивный планктон, плавающий в бескрайних глубинах океана. Это волшебно.
Танцующие клубы пыли и газа, которые создают форму, соединяются, чтобы сформировать зародышевые галактики. Вот так появилась и наша галактика. Они исчезают. Мы вернулись в то время, когда звезд еще не существовало. В темный космический век. А перед этим свет. После свечения огромного взрыва, который создал известную нам галактику, мы почти там. Вот оно. Мы сделали это. Край Вселенной. 130 миллиардов триллионов километров от дома. 13,5 миллиардов лет назад. Тот самый момент большого взрыва. Самый сильный, самый творческий момент в истории. Все, что когда-либо происходило, берет начало в этом моменте. Каждая религия, каждая культура включает в себя соображения на эту тему. Но мы по-прежнему не знаем, что вызвало этот акт творения и почему. Здесь заканчивается наше путешествие и начинается Вселенная. Происходит извержение бесконечно горячей маленькой плотной точки. Создаются пространство, время, материя, наша Вселенная. Сначала она не больше субатомной частицы. Через малейшую долю секунды она достаточно велика, чтобы уместиться на ладони. Спустя несколько мгновений она достигает размера Земли. Сегодня свет большого взрыва продолжает распространяться. Его подхватывает ваша телеантенна. Вы можете увидеть его как помехи на ненастроенном телевизоре. Мы продолжаем двигаться сквозь время на гребне взрывной волны. Все, что мы видели за время нашей поездки, это искры большого взрыва. Галактики, звезды, планеты. Все это лишь осколки. И вот мы движемся обратно через нашу галактику. Нашу Солнечную систему. Пока не достигаем еще одного остывающего уголька, кружащегося в послесвечении большого взрыва. Земли. We're back where we started. Home. Only now can we really know it. Smaller, more fragile than we ever imagined. Destined to die, swallowed
by a dying sun. But we shouldn't despair. We should rejoice. We've managed to experience the wonders of the universe. We should celebrate our achievements and enjoy our moment in the sun.